головний тренер Во-первых, все мы хорошо знаем команду Будивельника, это два мощных центровых, я считаю, одних из самых мощных на сегодняшний день у нас в лиге. Плюс к тому хорошая полевая позиция Руслана Тверченко подтвердил свою сегодня реноме хорошего снайпера, хорошая рука у парня, поэтому мы пытались максимально закрыть пространство под кольцом соответственно было открыт периметр и он этим воспользовался может Ну бывает такое когда проигранная игра все-таки записывается в актив. почему во-первых с нашей стороны не было таких окружительных провалов упирались мы пытались максимально сконцентрированно играть в защите, помогая друг другу, поддерживая друг друга. Но я все-таки думаю, что каким-то образом мы нащупываем вот эту вот командную игру, которая нам необходима.